Здравствуйте, коллеги! Кашель является частым симптомом ОРВИ, гриппа, новой коронавирусной инфекции. Также он может встречаться и при других заболеваниях. И именно кашель часто побуждает пациента обратиться к врачу. Как влажный, так и сухой кашель доставляют пациенту дискомфорт и нарушают его качество жизни. В ходе круглого стола сегодня мы поговорим именно о сухом кашле в практике терапевта и педиатра. У нас в гостях сегодня Ирина Николаевна Захарова, доктор медицинских наук, профессор, заведующая кафедрой педиатрии имени академика Спиранского Российской медицинской академии непрерывного профессионального образования. Здравствуйте, Ирина Николаевна. Здравствуйте. И второй наш гость сегодня Андрей Георгиевич Малявин, доктор медицинских наук, профессор кафедры фтизиатрии и пульмонологии Московского государственного медико-стоматологического университета имени Евдокимова, генеральный директор Центра респираторной медицины. Здравствуйте, Андрей Георгиевич. Здравствуйте. Сегодня нам предстоит с вами действительно очень актуальную на сегодня тему обсудить. И, Ирина Николаевна, первый вопрос хотела бы задать вам. Сухой кашель является частым симптомом инфекционных заболеваний, ОРВИ, гриппа, COVID-19, коклюша. И скажите, пожалуйста, насколько сухой кашель является заразным? Трудно говорить о заразительности кашля, то есть больной имеет инфекцию. Эта инфекция, она заразна. Поэтому, естественно, при кашлевых, так же как при влажном, так и при сухом кашле эти частички разлетаются. Когда появилась ковидная инфекция, то вначале говорили метр, полтора метра, 2 метра. То есть все зависит от субъекта, который кашляет, и от силы до его кашля. Поэтому то есть, сам кашель не мокрота, заразный, а мокроты. заразный человек, который имеет вирусную, ну, либо бактериальную, микоплазменную, или хламидийную, или еще другую. Андрей Георгиевич, нужно ли пациенту с сухим кашлем соблюдать меры предосторожности, чтобы не заражать окружающих? Если да, то какие? Ну, давайте так, вы не упомянули, что помимо инфекционной природы сухого кашля, есть природа немножко другая. У взрослых людей, например, прием ингибиторов ангиотензин превращающего фермента, довольно частая причина сухого кашля. Рефлюксная болезнь, да, гастроэзофагальный рефлюкс может вызывать, синуситы, постдроп-синдром так называемый, то есть это не инфекционный процесс, тем не менее, астма. Мы забываем о том, что астма, есть кашлевой вариант бронхиальной астмы, практически только сухой кашель, и нет ощущения удушья. И неврогенный кашель бывает, редко, но бывает. Если это инфекционный кашель, конечно, нужно меры ограничительные. Он менее заразен, скажем так, чем продуктивный кашель, потому что капельки мокроты все-таки позволяют вирусам и бактериям жить дольше во внешней среде. При сухом кашле капельки меньше, выживают меньше. Но маску носить надо. И все равно дистанцирование тоже необходимо. Все равно и руки мыть почаще. Потому что мы часто заражаемся не от аэрозоля, а кашляем в руку, потом здороваемся, передача прямая идет. Да, конечно. Ирина Николаевна, скажите, пожалуйста, каковы основные характеристики сухого кашля? Сухой кашель может быть разным. Может быть надсадный, навязчивый, может быть доставлять просто боль и страдания. Самое, конечно, страшное – это коклюшеподобный кашель или кашель при коклюше. Все заболевание может быть в течение года. И нередко к педиатру приходит пациент, у которого уже коклюшем болеет он в течение 10 дней, и по всем канонам ему уже нельзя назначать антибактериальную терапию. То есть он обречен на то, что он может год кашлять, причем кашель сопровождается репризами, то есть вот эти постоянные кашлевые толчки, они очень болезненные, в конце он делает вот такой вот выдох, и у него даже высовывается язык. И типично симптом является под языком, иногда даже бывает рвется уздечка надрывы языка. слизистой, да? Поэтому, естественно, такой кашель доставляет страшное беспокойство, и без препаратов противокашлевых, это страшная жизнь. Я вспоминаю пациента, я работала 3 года в Германии, группа советских войск в Германии,
И был двухмесячный ребенок, который привезли этот коклюш тогда из Советского Союза. И вот он у нас попал вначале в больницу, чуть выжил, потому что этот ребенок двухмесячный, он не вакцинирован. И тогда, конечно, не было препаратов, подавляющих Сухой кашель, кашель. сухой. И мы с ним мучились очень долго, потому что, ну, во-первых, он еле выжил, пока он был в стационаре. То есть коклюш для малышей очень опасен, поэтому вакцинация в 3 месяца, она очень важна. Конечно, да. И сейчас, пока мы живем в период ковидной инфекции, мы понимаем, что многие родители перестали вакцинироваться, потому что они боятся идти в Опасаются, да. поликлинику. И вот эти нарушения графика вакцинации приведут неизбежно опять к появлению кори, потому что корь была завезена, и в 2018 году была большая вспышка кори у нас, и в основном источник был Украина, в меньшей степени Европа. Поэтому, конечно, можно встретиться с этими болезнями, прежде всего с коклюшем, вновь, потому что нарушен график вакцинации. Да, это, конечно, такой очень существенная сейчас вот проблема именно. И вы как раз говорили о том, что за счет того, что вот сухой кашель такой мучительный для пациентов, очень сильно страдает качество же жизни. Безусловно. Но типичная жалоба. Ребенок не спал всю ночь, кашель до рвоты. Ребенок, соответственно, родители с ним находились, родители не спали. И есть часть детей, которые кашляют в основном ночью. И здесь имеет значение, во-первых, затек из носоглотки, да, в горизонтальном положении. Ну а если говорить о неинфекционных формах кашля, это то, что упомянул Андрей Георгиевич, это кашель при гастроэзофагальной рефлексной болезни в горизонтальном положении и заброс. Ну, конечно, он тогда не такой мучительный, как инфекционный. Я бы добавил по поводу взрослых. Дело в том, что коклюш у взрослых явление не столь уж редкое. Да. У нас сейчас основная, как бы самое массовое заболевание респираторной вирусной инфекции, это известно, да? А частым исходом остеобронхит. Так вот, считается, что до 15% остеобронхит это коклюш. И у взрослых диагноз не столь яркий. Отличить чисто клинически вот, эпизоды кашля, то что реприз у взрослых практически не бывает. Да? То есть практически невозможно. А кашляют действительно достаточно долго. Да и сам бронхит зачастую начинается с сухого кашля, потом становится влажным и на исходе опять сухой. Вот такая. То есть тут коклюш может быть как диагноз исключения, да, наверное, у взрослых? Ну, просто мы обращаем внимание, что коклюш может быть, потому что нам нужно тогда предпринять меры. В основном, конечно, ограничительные меры, и даже антибиотические в основном, потому что, правильно Ирина Николаевна сказала, лечите вы антибиотиками, не лечите, кашель продолжается дольше, потому что это кашель в основном центрального генеза. Да? Да. Это поражение кашлевого центра. Дали вы антибиотик, не дали, кашель будет все равно. Андрей Георгиевич, а вот как долго вообще сухой кашель может продолжаться и перейдет он в продуктивный или нет? Ну, это опять причина. Понимаете, если это астма, может продолжаться всю жизнь. Вот. Если это коклюш, это может год и более. Если это трахеобронхиальная дискинезия, тоже может всю жизнь. Есть так, ну, это редкий, к счастью, диагноз, вот, может всю жизнь. Если человек принимает ингибитор АПФ, пока не отменит. То есть в зависимости от причин. А если тогда говорим об инфекционных причинах, и переход в продуктивный кашель, он всегда бывает или не всегда? Ну, самая такая затяжная инфекция с кашлем, это, конечно, коклюш. Потому что действительно поражение кашлевого центра. У детей среди таких инфекций с длительным кашлем, это, конечно, непролеченная микоплазменная инфекция, которая нередко является основой для формирования бронхиальной астмы. Ну и такие внутрисемейные очаги нередко бывают пневмоцистной инфекции. То есть в семье был кто-то больной, ну, онкологически больной, который долго лежал в больнице. ВИЧ-инфицированный. Да, ВИЧ-инфицированные, конечно, для них это самое страшное. Причем мы не на днях разбирали больного, у которого были даже дырки в легких, то есть на фоне пневмоцистной инфекции. Поэтому пневмоцистная инфекция страшна по себе, она сопровождается длительным кашлем. В основном, конечно, люди с иммунодефицитом, но мы видели внутрисемейные очаги, что кашляла вся семья, и уже когда ребенок находился в стационаре, обследовали всю семью. Поэтому тоже длительная. И микоплазменная инфекция, да, длительная.
Но хламидийная инфекция у детей редко, это в основном первые 6 месяцев жизни, то есть это в основном заражение от матери. Да, от родителей. Спасибо за ваше дополнение. Андрей Георгиевич, если мы говорим о том, что сухой кашель у нас стал продуктивным, и может ли он потом опять вернуться в течение вот одного заболевания? Может, может. Я же говорил, что вот если классический острый бронхит, наиболее часто, сначала сухой кашель, потом довольно быстро он становится продуктивным, ну, в зависимости от ситуации, много-мало мокрот, но в любом случае продуктивным. А в конце, на выходе, он опять непродуктивный. Ну, в конце он уже не такой тяжелый. А нет, я не говорю о тяжести, я Да. говорю я То есть просто уже о наличии. трансформация. препараты, подавляющий кашель, вот педиатры уже не назначают. Да, мы То есть тоже не назначаем. Я вообще призываю поменьше лекарств назначать, если нет необходимости. А вот самые при... необходимые, Да, как да, в говорил. общем, на самом деле, это же беда у нас полипрагмазия, да, у нас полипрагмазия и увлечение колдунскими препаратами. Особенно все еще усилилось на фоне ковида. Это вообще То есть безобразие. куплено было все, что можно, Да. без рекомендации врача. Ирина Николаевна, скажите, пожалуйста, какие основные требования предъявляются к препаратам для лечения сухого кашля у детей? Ну, первое важное требование, чтобы препарат имел детские формы. То есть для детей очень важно капли и сиропы. Поэтому препарат Синекот разрешен с 2-месячного возраста, и капли, они, конечно, наиболее предпочтительны для малышей. Капли очень важны для детей, которые страдают аллергическими заболеваниями, несмотря на то, что сироп, он тоже гипоаллергенный, Синекода, но, как правило, мама боятся сиропов по аналогии капли, с да, другим выбирают? препаратом, поэтому выбирают капли для маленьких детей. Сироп очень удобный, назначается с 3-летнего возраста, и могут использоваться не только детям раннего возраста, дошкольного возраста, но и взрослым подросткам. Он имеет приятный вкус, у него низкий гликемический индекс, потому что не содержит сахара. Дети есть у нас с сахарным диабетом, поэтому они тоже могут его использовать. Второй очень важный момент, что капли Синекот – это оригинальный препарат. Мы знаем разницу между оригинальными препаратами и препаратами-дженериками. Иногда необходимого количества субстанции, в общем-то, нет в некоторых дженериках. Поэтому, конечно, наличие капель оригинальных, да, в виде Синекода, это тоже нас устраивает для детей раннего возраста. А следующий важный момент – это низкая частота побочных эффектов. Это тоже устраивает, что позволяет использовать этот препарат. Ну и мой клинический опыт, международный, отечественный клинический опыт свидетельствует о том, что мы можем получить хороший эффект от терапии. Андрей Георгиевич, а если говорить о препаратах, которые выбирают врачи для лечения сухого кашля у взрослых, чем руководствуются здесь? Что касается взрослых, те же, в общем, вещи, которые для детей актуальны. Естественно, для взрослых важно, насколько качественный препарат. Да? Вот качество препарата, не только там то, что он вкусненький, то, что пахнет хорошо, и то, что не содержит сахара, это тоже актуально для взрослых, потому что очень много диабета, метаболического синдрома, который бы ограничивал. На давление не влияет, это очень хорошо. Вот. А с точки зрения, помогает он или нет? Да, потому что вы не можете заставить человека уговаривать, чтобы он принимал препарат, который не помогает. Да? Андрей Георгиевич, а как быстро наступает эффект после приема Синекода? А вот это очень хороший вопрос, потому что мы всегда оцениваем, насколько быстро препарат работает, и это имеет значение не то, что мы спешим куда-то, а вопрос комплаенса, то есть насколько привержен становится пациент. У Синекода через полчаса практически разворачивается эффект, а полностью читается через 1,5 часа. Но для постоянно кашляющего человека это очень большое облегчение. И это повышает комплаенс пациентов. Плюс вкусно. Да. Ирина Николаевна, хотела попросить вас из вашей клинической практики привести примеры, когда препарат Синекот был эффективен у маленьких детей при сухом кашле. Начало респираторной инфекции с тяжелым сухим кашлем. То есть у нас целый ряд вирусов, да, дети, к счастью, болеют
не очень тяжело коронавирусной инфекцией, но тоже болеют. Половина тех детей из 2000, которые лежали в нашей больнице имени Пашляева, это дети были, у которых была пневмония. Дело в том, что первое полугодие тогда госпитализировали и по контактам, сейчас уже госпитализируют детей тяжелых. Поэтому дети болеют пневмонией. У нас были дети с поражением легких и практически КТ-3-4, и почти 90% были дети. Поэтому тот факт, что дети вообще не болеют, это неправильно. Дети болеют. Но целый ряд инфекций, которые сопровождаются сухим кашлем, поэтому, конечно, для педиатров препараты, подавляющие сухой кашель, они очень важны. Незаменимы в практике. Конечно. Фактически. Да. Андрей Григорьевич, а своим опытом поделитесь, пожалуйста, когда вы видели хорошие результаты при приеме синекода у взрослых вот при сухом кашле? А два примера могу привести. Один там месяца два. Классическая система, вся семья с коклюшем. Да, то есть изначально... Как вот раз то, вот о чем вы Да, раньше говорили. Ребеночек принес из школы, заболел сам, потом заболела сестра, потом мама, папа. Сделали, ну, я им сказал, что это может быть коклюш, сделали исследование, подтвердился. И длительный кашель. Там, ну, детей лечил педиатр, а я взрослым давал рекомендации, у них очень быстро наступил эффект и очень хорошо. Второй случай, сейчас сплошь и рядом, даже не случай, это серия случаев, это так называемый постковидный синдром. Да? Вот это длительное сохранение непродуктивного кашля, часто с неприятными ощущениями, как болевые ощущения в области бифуркации трахеи. Кстати, не совсем понятно, почему такие ощущения, они мало связаны с дыханием. Это вот абсолютно, так сказать, такая ситуация. И тут просто нужно быть немножко осторожным, потому что это может быть обострение астмы. Надо помнить об этом. Да? А астма у нас диагностирована далеко не у всех. У нас между популяционной распространенностью астмы и зарегистрированной в Российской Федерации разница в 4 раза. В 4 раза. Да, очень существенная цифра. Да? То есть надо сначала понять, а не астма ли это. Да? Вот. Если ты убежден, что это не астма, даем, спокойно все проходит, они счастливы. У них, потому что там надо помнить, что в постковиде очень много психологических особенностей. Вот это длительное сохранение симптоматики, иногда суфибрилитет, вот этот кашель изнуряющий и так далее. Да, и начинается трясучка уже такая, что меня не вылечили, меня выписали. Вот я сейчас еще подогревается якобы повторными заражениями. Да, вот, и, к сожалению, иногда антидепрессанты приходится применять, на самом деле. Вот таких много, мы достаточно широко сейчас Да, очень назначаем. жизненные, конечно, да, вы примеры такие привели. Вот. Ну, живем в Да, этом. да. Ирина Николаевна, Андрей Георгиевич, большое вам спасибо за очень действительно интересную беседу. Спасибо, что поделились своим клиническим опытом. Уверена, что коллегам, которые будут смотреть наш круглый стол, эта информация все-таки поможет в их клинической практике. Коллеги, вам большое спасибо за внимание и до новых встреч.